Золота фортуна крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу. Упевнений крок на авансцену світового ринку. Нагороду отримує товариство Стал Вихання Україна. Директор. Мы являемся брокерской компанией, независимой компанией, которая работает на рынке Украины с 2005 года. За время нашей, нашего бизнеса в Украине мы насобирали более 30 тысяч клиентов, приняли к себе на работу тысячи сотрудников, имеем 45 офисов по всей стране и продолжаем дальше активно развиваться. Мы являемся брокерской компанией, посреднической компанией, консультируем население по вопросам финансовых продуктов. Финансовый рынок – это рынок будущего. В Украине он находится на этапе бурного развития, но это развитие уже не остановить, так как в Украину пришли крупные финансовые компании, страховые компании, банки, и дальше они будут приходить на наш рынок и развиваться. Мы оказываем услуги населению по продвижению продуктов этих финансовых учреждений, являясь партнером банков и страховых компаний на территории Украины. В бизнесе в любом бизнесе важны люди, в нашем бизнесе людской ресурс – это, наверное, самый главный ресурс, поэтому мы всегда открыты для новых наших сотрудников, для новых менеджеров, поскольку мы считаем, что лучшие люди смогут построить лучшую компанию в Украине. Для этого мы привозим новые технологии из Америки, из Европы, внедряем их на наших семинарах, на различных о мероприятиях как в Украине, так и за рубежом, потому что мы уверены, что если ты хочешь создать лучшую компанию, ты должен создать лучших людей. Планы и перспективы нашего развития в Украине у нас абсолютно понятны и, и точны. Мы верим в развитие этого рынка, мы верим в развитие финансового рынка, поскольку этими реформами прошла вся Европа, весь мир, в принципе, наконец-то эти реформы пришли на Украину. И поэтому мы с нашими новыми технологиями, с нашими людьми, с нашими инновативными продуктами, мы консультируем население о тех стандартах, которые уже давно есть в Европе и в мире. И в скором времени, абсолютно в скором времени, также и в Украине люди будут пользоваться полностью пользоваться данными финансовыми продуктами. А наша компания, благодаря возможности развития и роста этого бизнеса, благодаря перспективам карьеры новых сотрудников мы будем принимать новых людей в бизнес, мы будем развиваться и, и, и расти в ближайшее десятилетие, может быть, даже больше лет. Спасибо.